И сегодня я сделала заключение. Как вы поняли, нас копировали недавно. Все, наверное, помнят мой самый старый скин. Это такой красной кофте, и у него такие белые повязки. Так вот, один чел установил такой скин. Но мы сейчас не про него будем делать. Мы сегодня будем делать про костер лайф. Разоблачение для костер лайф. Да, я думаю, никто не знал. Ну, как у меня есть его файлы, и я знаю про него больше. Во-первых, я хотел сказать, что Костер Лайф, как автор канала Костер Лайф, это, как сказать, все видели его сериал в Майнкрафте. Там был Дрим. Так вот, все задумались, кто этот Дрим? Скажите, ник похожий. Так вот, этот Дрим был я. Я был его другом. Я сейчас друг его, просто мы с ним не общаемся. Он не уходит. Короче, суть в том, что как после сериала когда я установил, просто когда у меня был скин Дрима, он сказал, что сериал будет состоять, если у тебя такой скин, то будет состоять из такого. То есть, например, я не могу его менять на другой. И в течение всей съемки мне нельзя было менять скин. Вы понимаете, как это жестко? Нельзя менять скин. Как это так можно заставить? Да, мне приходилось не менять скин во время записей. И получалось так, что иногда, когда я менял скин, происходило, он стал на паузу и просто просил, да, кстати, мы по дискорду такой, он просил меня изменить скин. Всем, почему много пауз в фильме? Кстати, а вы помните тот момент, когда он снимал Джигуль на видео? Так вот, я был у него в гостях и тоже с этим модом играл. За его скин. И я много узнал, как он играет. Во-первых, он играет в телелаунчере. Не на настоящем Майнкрафте. В то время я уже хочу купить лицензию Майнкрафта. И играть на лицензии, на макбуке. Ну, я не могу скачать правильную версию. Как я найду правильную версию этой версии, мне мама купит лицензию, я буду играть на Bedrock Edition. Как всегда играл, не на Java. Буду заходить на нее, когда будут крутые ролики. Ну, вообще, мой аккаунт, у меня даже скин стоит на этой, и я, наверное, верну этот скин. Я знаю, как его добавить, просто пишите присказ, и, кстати, вниз найдите вот такой же скин. Это мой, кстати, скин. Короче, он заставлял меня не менять скин во время фильма. Да, некоторые люди будут делать разоблачение, что мы скачивали карту. Нет, я докажу. Я разоблачение буду правильным делать. Ну, вообще-то он, походу, мне разрешал менять скин. Ну, мне нельзя было менять скин. То есть он, походу, не запрещал, но я не помню. Походу, он запрещал, не запрещал. Это в комментах Костер Лайф. Там в описании будет ссылка под него. На его канал. Я вам с радостью ее оставлю. И зайдете под фильм, и поймете Дрим. И суть в том, что я, так себе сериал любил. Когда первая серия вышла, я просила снимать вторую. Он сказал, что набрала. В то время у него еще не набиралось даже 1000. У него даже 200, у него 195. Нет, не 190. Короче, у нее даже 1000 просмотров нет ни на одном ролике. А у меня уже на каком-то ролике есть 2000 просмотров. Хотя у него тогда было раньше. Когда у него был канал еще, и я еще не такой канал себе не создал. У него было больше подписчиков, потому что я набирал только потихонечку подписчики. И что произошло? В итоге, я хочу вам сказать, что, может быть, ролики с Костер Лайфом не выйдут.
Может быть, мы с ним как-то согласимся, но чтобы он меня не просил, и я попрошу, чтобы он решил сделать новый сериал, потому что он сделает последнюю серию, и дальше я буду таким. Не знаю, сколько у меня жизней. И суть в том, что даже если бы я не хотел, то есть вы сейчас знаете мой настоящий скин, а тогда я был Дримом. Я когда поставил скин Дрима, это он такой сразу, ну ха-ха, если вы будешь снимать сериал, значит ты будешь Дримом, пока сериал не закончится. И что оказалось? Я практически не участвую в нормальных роликах. Потому что ему неохота снимать со мной нормальные ролики. Он снимает со мной фильм, понимаете? Нормальные ролики он не снимает. Он бы снял со мной ролик. Если у него была мечта такая. Я вот его каждый день прошу со мной сняться. Он не снимается. Суть-то чего? И суть в том, что можно уже заканчивать уже 6 минут. Да, все скажут, зачем заканчивать? Может, это и правда была. Я вам скажу, это правда. Последний вам он не рассказывал, что он дружит со мной. У него вообще, вот я проверю, могу вам показать. Так, подождите. И суть в том, что я даже если не хотел быть Дримом, мне приходилось. Да, сейчас скажете, Костер Лайф, я бы с ним больше не играл. Да я говорю про его такую себе личность. Так тот хороший человек, я не поспорю. И суть в том, что он иногда даже мне не разрешал менять себя до того, пока сериал не закончится. То есть давайте я сейчас вам покажу, как это было, а вы взамен, наверное, отпишитесь от него или подпишитесь. Я не знаю, как ваших интересов. Если вы любите меня, можете подписываться. Если вы любите Костера, то можете подписываться. Я откуда знаю, может быть, вы его любите или не любите. Суть в том, что мне вообще не хотелось быть Дримом. Это понятно, насколько друг должен быть таким, чтоб не разрешать быть тем, кем ты хочешь. Да, я понимаю, это друг. У него такая мечта бывать современным, крутым. Но я тоже пытаюсь таким быть. Мне он не разрешает. Потому что... И... Я не знаю, что мне делать в тот момент, когда он надо мной немножко того. Потому что, ну, мне по-честному так себе нравится. Потому что иногда, да, мы с ним играем, они строим карту. Что за свиньи побегут? И вы понимаете, как мне было неудобно? Он говорил мне выключить свой микрофон. Короче, вы понимаете, в чем суть. И как мне было неудобно, наверное, да? Давайте я пройду это и... Тихо, тихо. И, короче, суть в том, что я так себе любил быть Дримом. Вот такие, чего? Это неправильно, ты врешь, это не может быть такого. Чтобы он
отойди. Чтоб он не разрешал быть человеку живому. Нормальным быть. Он этого не разрешает и не хочет. Потому что ему не хотелось быть. Я не говорю, что он такой там что-то ворует у меня. Вообще у нас кино с ним разные. Он сам делал, а я его создал. Вы даже не представляете, как мне неудобно. Дойдем до конца, и я вам все дальше расскажу подробнее. Короче, суть в том, что с момента съемки он, как сказать, видите, у него все время роликов практически нет. У него только какие-то сериалы и все остальное. Он хоть в одном видели ролике, в простом ролике, не в сериале, меня. Так, давайте сейчас доедем. Как вы понимаете, мне по-честному так себе было удобно. Надо понимать, что мне было вообще не до удобства. И, наверное, все понимают, что тем, кто играет с друзьями, наверное, у всех такое было, что они для съемок просили вас что-то такое делать. А вот со мной только так сделал Костер Лайф. Ну, и то один раз. Я его простил. И мне иногда было так себе круто. Помню, как мне было вообще неудобно. Что понимать, как мне было неудобно. И я хочу вам сказать, лучше никогда не делайте то же, что и я. Лучше ни в каком скине не соглашаться. Лучше просто взять какой-то скин, который тебе нравится. И что я хотела вам сказать? Давайте уже заканчивать на этом. Я уже вам очень много про него рассказал. Но суть в том, что иногда он такой. Иногда он свой. Я откуда это знаю, как он знает. По мне. И суть в том, что по-честному так себе хотелось мне. И я лучше бы просто проходил. Том, что по-честному, как вам сказать, можно на этом уже заканчивать. Или вы хотите еще оправданий про него, я могу про другого ютубера делать.
Как вы хотите? Я этого не знаю, по-честному. Я могу рассказать вам про моих друзей в школе. Сейчас. И суть в том, думаю, вам всем